Я знаю, ты дергаешься, и я нервничал во время первого собеседования. Только давай на этот раз без куклы. Протри глаза, не знаешь, зачем я ношу памперс? Я шиза! Мне не получить этой работы! А нахрен тебе памперс? А ты им понравишься, цикончик, ну дай им шанс. Точно. Ты полностью соответствуешь описанию в рекламе. Энергичен, трудолюбив, любишь людей. Нет, я люблю жидкие субстанции в людях. Сколько раз говорить, я безумец! Соки из людей пью. Кто наймет такого? Мы здесь для того, чтобы все изменить. Стяни свой памперс. Нужно произвести впечатление. Да, мы с тобой. Да, за этими чертовыми щитами. Иди туда и сделай самую лучшую пиццу в своей жизни. Дай погордиться тобой. Ладно, чуваки, сделаю. Не знаю, стойте, это же не ресторан.